президент Федерации футбола инвалидов России, но в основном, конечно же, патриот своей страны в первую очередь. И события, которые произошли и происходят на Украине, меня, безусловно, шокировало в самом начале, и я переживаю об этом всю оставшуюся вот до сегодняшнего дня. Поэтому в той или иной степени родилось стихотворение, которое сегодня превращается в песню. Мы с братом ее должны осуществить. То, что я прочту, это как бы полное стихотворение, а половина его вошло в песню. Потому что в песне должно быть не упрек, а в песне должна быть общая беда, которая произошла. И то, что останется в песне, да, это по-настоящему наша совместная с украинским народом беда. Вот. Мы сами из Украины выходцы. Таких выходцев, как мы, огромное количество в России. И наоборот, на Украине живет огромное количество русских. Поэтому мы считаем, что все, что мы делали, все, что мы когда-то делали, это все наше совместное дело. Это и война, и до войны, и до революции. Много, целое столетие. Ну и сегодняшний день, который мы переживаем, и который сегодня для нас, ну, проходит как время, будем прямо говорить, трагическое. Я хотел бы прочесть стихотворение, которое в песню превращается. Она называется «Печальная песня Украины 2014». Вот я ее хочу пройти. «Украина моя, Украина, что сегодня с тобой стряслось? Ты послушай российского сына, чтобы нам воевать не пришлось. Украина моя, Украина, мой родник и отечески кровь и славянской крови половина, и родства вековая любовь. Над Днепром и над Волгой синей опустился печальный туман. Мы с тобой, Украина, едины в православной семье христиан. Мы отчизну свою, как святыню, не однажды спасали в боях, а потом поднимали руины и растили пшеницу в полях. Украина моя, Украина, нас сроднила славянская речь, и гордимся мы Русью былиной, и ее нам дано уберечь. Украина моя, Украина, на душе неизбывна тоска, нас с тобой разлучает гордыня, но над нами Христова рука. Украина моя, Украина, мы одной землей рождены, наши реки, поля и равнины, достояние единой страны. Украина моя, Украина, это песня надежды моей и печаль украинского сына, неутешная скорбь матерей. Спасибо. За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. Над нами благодать, над нами благодать.